Вступит в войну на стороне России, если против нашей страны будет совершена вооруженная агрессия. Это сегодня пообещал Александр Лукашенко, обращаясь с посланием к народу и парламенту. Тема роста международной напряженности стала одной из центральных и в ходе выступления президента, и во время его ответов на вопросы. Репортаж Анастасии Саховской. Этот вопрос звучит дважды. Александр Лукашенко сам ставит его в начале послания. Из зала его дополняет мать двоих сыновей, будущих призывников. Угроза войны. Минск привержен миру. Мы категорически не приемлем войну. Победы в этой войне не будет. Проиграем все. Украина становится предметом закулисного торга. Украинцев толкают в пламя конфликта, ломают их сознание, целенаправленно готовят к агрессии, формируют враждебные отношения к братским народам.